Ребят, всем привет, я опять нахожусь в компании Mr. Wolf, приехал сюда закупать материал, как обычно. И сегодня у них на шумоизоляции находится вот такая красотка Tesla Model 3. Сергей, что расскажешь про тачку? Слушай, ну все просто, на самом деле, владельца этого автомобиля мы знаем давно, и он несколько автомобилей уже делал у нас, вот приобрел, собственно, этот экспонат, и у него появились вопросы к шумоизоляции дверей, колесных арок. Понятно, что здесь нет агрегатной части, это коробки и двигателя, которые много шума создают, к чему мы привыкли, да, обычно с чем мы боремся. Здесь этого нет, и на этом фоне выделяется, конечно, шелест резины, ну и сами двери можно просто закрыть, показать. Итак, здесь вот это закрывание дверей не совсем устраивает, поэтому вот так вот она закрывается, и хотелось бы владельцу от этого немножко избавиться, добавить комфорта в автомобиле. Сегодня работаем непосредственно с дверьми, то есть третья, задняя дверь и две передние. Потом, возможно, поработаем еще и с аркой. Автомобиль на самом деле ни в чем не отличается для нас как в разборе, так и вообще в какой-то изоляции. Штатно все, как и во всех привычных для нас автомобилях. Но единственное, что безрамочная дверь не очень хорошо, да, мы все понимаем, для шума, потому что много через это пролетает салон. Но, в общем-то, интересно, ново, и, скорее всего, будем все ездить на таких уже лет через 10-15. Да, я думаю, позже. Ну, в России, по крайней мере, больше, на самом деле, сейчас с этого года уже программа правительства по внедрению различных заправок, и то есть курс, собственно, нашего государства тоже уже на это. Вот, давайте посмотрим еще изоляцию внутри двери. В общем-то, ничего такого штатно Илон Маск не предусмотрел. Хотя нет, здесь есть, в общем-то, какой-то вот штатный вибродемпфер, да. Американская виброизоляция? Да, американская виброизоляция, но он такой, не на всей двери. Кстати, места здесь для работы, как ты видишь, да, не очень много будет. Ну, слушай, он даже не один, тут внизу еще есть. Да, будет поработать непросто. Полностью алюминиевый кузов. Да, здесь, конечно же, все идет на облегчение веса. Между тем, вот смотрите, этот автомобиль разгоняется до сотни за 4,3 секунды. И еще интересный факт, сегодня с владельцем, когда общались, он рассказал, что я, говорит, посчитал, я, говорит, раньше на Каене ездил, и посчитал, сколько на заправку. Он проехал уже на этом автомобиле 2500 километров, и когда он посчитал киловатты и при зарядке в ночном режиме, у него получилось, что он за 2500 километров потратил там всего 600 рублей в деньгах. При прочих равных, он говорит, я бы на бензин потратил 15 тысяч. То есть экономия на лицо, люди в любом случае будут обращать на эти автомобили внимание, ну а мы, соответственно, с вами будем работать с ним. Автопилот-то работает в России? Блин, не отвечу на этот вопрос, не задал. Знаю точно, что у нас в Екатеринбурге всего существует 2 зарядки, но у владельца нет этим проблем, он заряжает автомобиль в доме, и паркинг на работе у него тоже оснащен, собственно, такой зарядкой. Пока что, наверное, проблема вот в этом, да, но я думаю, что это все будет развиваться. Интересно, что автомобиль открывает... Давай принесу карточку. В общем, смотрите, все просто, когда автомобиль закрыт, мы берем вот такая карточка, это ключ вообще. Tesla. Да, Tesla, вот такая карточка. Мы подносим его, да, вот тут даже нарисована инструкция, что нам нужно сделать. Мы его подносим к стойке вот сюда, автомобиль открывается. Мы садимся, кладем карточку на центральную консоль, и как бы он распознает, в общем-то, этот ключ. После этого, как на Мерседесе, на рычаге, вот здесь вот выводим селектор положения вниз драйв. Все, автомобиль включается, все его, собственно, блоки запускаются, и можно на нем двигаться при нажатии просто педали газа. Точно так же и назад на кнопочку. В паркинг поставили кнопочкой, ну а назад также на Мерседесе вообще один в один. Все, в общем, никаких здесь приборов нет, только большой экран. Интересно, ново, прикольно. Самим всем ребятам очень интересно было поработать с этим автомобилем, поэтому с большим энтузиазмом сегодня встречали его. Попробуем помочь владельцу. И это не последний визит. Он к нам еще приедет, вот я уже сказал, на шумоизоляцию арок. Еще и разберем арки, поработаем с ним. Так, ну штатную шумоизоляцию внутри дверей мы посмотрели. Сейчас посмотрим, что у нас наклеено на обшивку. Да, давайте с обшивками посмотрим. То есть вот одну обшивку дверную мы уже сделали, поставили, положим здесь рядом до шумоизоляции. Я говорю, как, в общем-то, во всех, да, автомобильных обшивках стандартно синтепон. Кстати, не знаю, Паша, наверное, говорил, что это, в принципе, как шумопоглотитель неплохой вариант. Единственное, у него есть несколько недостатков. Он набирает влагу из воздуха, синтепон, поскольку нет никакой пропитки. И толщина синтепона, хотелось бы ее побольше, тогда бы он был более эффективный. Хотя бы там 20-30 мм, тогда было бы это настоящий полноценный шумопоглотитель. Здесь вибры, конечно, никакой нет, они борются за облегчение веса. Им нужен легкий, у них батарейки и так тяжелые, поэтому снимаем штатный и получаем
собственно, вот такую обшивку, пластик обычный. Нагружать ее сильно тоже не будем. Вот здесь вот обработаем, я думаю, и вот эту зону вибродемпфером. Этого, я думаю, будет достаточно для данной конструкции. И после... В итоге получится вот так. Да, сделаем, собственно, Круто. шумопоглотитель. Герметон А15 стандартно. То есть специально такой широкий нарезаете? Да, но смотрите, вот уже мы так делаем, то есть отработанная технология, но один раз встретились, в общем-то, с тем, что этот материал сам по себе специфик, он может намокнуть, если нерадивые мойщики со стороны, да, то есть когда обшивка стоит на двери, будут внутри мыть, тогда, соответственно, влага по нему может перебраться на герметон. Здесь надо либо, соответственно, предупреждать мойщиков, либо смотреть, чтобы этот материал вообще не вылазил из-под обшивки. Но вот так он закрывает все неровности и как бы, ну, более эстетично выглядит это точно. Что, бампер еще будете снимать? Бампер будем снимать, потому что попросил тоже, ну, поскольку, говорю, владелец нам знаком, попросил поставить на место бампер. Автомобиль пригнали из Беларуси, поэтому он где-то как-то перегонялся, есть какие-то вопросы. Сейчас, когда разбирали двери, у тебя какой вопрос возник при разборе? Что там было непонятно? Вот этого щита пластикового. Тут надо полностью механизм, потому что установлен на самой железяке. Ага. И надо его полностью откручивать, иначе щит не снимается. Ну то есть тебе вот, да, с этого щита его надо было отсюда открутить, он остался там, а ты щит демонтировал. Да. Все, понял. И там на защелках он щит, все защелки, ну, падают вниз. Там железные защелочки такие стоят. Когда ты, вот эти вот скобки ты имеешь в виду? Да. Там если они защелкаются, здесь. То есть вот так вот пластик-то на стандартном вот таком вот пистончике, да, вставляется туда просто. Получается. Ну, уплотнен по периметру. Вот здесь вот, да, как раз он выпал, видимо. А вот смотрите, вот эта деталь, допустим, сделана в Мексике, но на обшивках мы видели, что на них made in USA, то есть многонациональный такой, наверное, автомобиль получается. По всему миру его собирают. М2 клей? Да, слушай, здесь простой достаточно вариант, без всяких решили экспериментов. Здесь, я говорю, упор больше на то, чтобы вот эта дверь при закрывании не дребезжала. Ну и плюс бюджет. Бюджет это всегда, как бы, наверное, выбор владельца. Я так понимаю, вот это, кстати, зарядка. Да, то есть зарядное устройство, где-то оно у вас в 220 включается, есть специальный трансформатор и вперед заряжаться. Соответственно, если вы живете в своем частном доме, ну почему бы нет, все легко, просто и продумано. Так что, Паша, скоро будем с тобой снимать видео, как мы делаем шумоизоляцию на электрокар. Это действительно наше будущее, никуда мы от этого не денемся. Ну а Илон Маск, наверное, даже не предполагал, что мы полезем туда, внутрь двери. Я, кстати, недавно, буквально 4 дня назад, купил одну акцию Tesla, и стоит она $700. А там что вы делаете? Химчистка салона была Детейлинг. произведена. Сейчас здесь остается нам нанести консерванты на все поверхности. Это пластик, это кожа. И автомобиль будет готов к выдаче. Сколько, кстати, химчистка стоит? Химчистка у нас начинается самая нижняя планка, это 11600, ну и выше. Соответственно, от чего зависит цена? Цена зависит от салона, тряпичный он, кожаный, светлый или темный. Со светлыми салонами, соответственно, работать сложнее, они стоимостью не вкалывают. Тут уже начали складывать вещи, поэтому как бы здесь тоже все разбиралось, все доставалось, полностью вся запаска и, собственно, все вещи всегда изымаются, а потом уже обратно складывают. Кстати, по стоимости Tesla двери шумоизоляции. За шумоизоляцию, поскольку это лайтовый такой вариант, простые материалы достаточно используются, то 7000 рублей за пару мы возьмем здесь и 3000 за заднюю дверь. То есть итого 10 000 рублей плюс задняя полка где-то 3,5. А только передние двери, получается, Да, шумят. только пока передние, полочку нас попросили еще посмотреть, и задняя дверь. То есть сегодня делаем только это. Это будет М2 и что Это там еще? будет М2 и Герметон А15. Все, то есть достаточно простой вариант. Ребята, вот такой получился небольшой выпуск. Показал вам Теслу. На шумоизоляции 2 дверей она находится и еще крышки багажника. Приезжайте все на шумоизоляцию. Компания Мистер Вольф находится переулок Буторина 6А. Это Сергей, владелец компании.
Сейчас он скажет пару слов. Да, ребят, всем привет. Мы очень давно работаем в шумоизоляции, поэтому, конечно же, с радостью встретим вас, проконсультируем, расскажем про различные варианты работы с автомобилем, ну и сделаем вашу жизнь тише. Это единственный сервис в Екатеринбурге по шумоизоляции, который я могу смело вам рекомендовать. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите ваши комментарии. До новых выпусков. Всем пока. Пока. Ребят, забыл показать вам еще склад. На этот раз он практически весь полный. Недавно приходила машина с шумоизоляцией, и Сергей еще хочет рассказать про новинки. Ну, это не то, что новинки, они у нас есть, просто мы раньше об этом не, так скажем, не разговаривали. Вот это клей универсальный, на самом деле, для декоративных материалов, очень удобная штука. Он не высыхает, в отличие, как от других клеев, которые наносятся с помощью вот такой штуки спрея. Баллон, на самом деле, небольшой, удобный, маленький, 335 мл. Всегда теперь есть в наличии, быстро сохнет. И для скрипа мы всегда раньше использовали только материалы из нетканого полотна. У компании Шумов это называется специфик материал. Сейчас также стали привозить ленты абсорбера, это 5 мм. Вот такая вот. Многие тоже их любят использовать в качестве антискрипа. Вот такие вот ленточки есть теперь. Так, что еще? Шумов Аут у нас новый есть. Он обновился, этот продукт. В общем, аут помялся он, к сожалению, потому что там лежал не очень. Давайте сюда его положим. Этот продукт существует давно, на самом деле, но он был очень дорогой из-за того, что здесь была очень толстая резина. Сейчас резину сделали тоньше, миллиметр она, и также, собственно, здесь монтажный слой в виде мастики. Этот материал, как и практик финиш, использовался в качестве третьего слоя, отнесенный звукоизолятор, так называемый, да, эффект отнесенного слоя. Многие сейчас прям топят в изоляции на такие вот материалы. У компании Шумов он тоже есть, и он очень эффективный. Если вы его будете применять в связке с материалом Шумов М4, первый слой, второй слой, допустим, какой-то Комфорт 6 или Герметон 7L, и в качестве третьего слоя вот этот продукт, вам будет очень тихо. Мы сейчас ждем как раз автомобиль, из ряда, так скажем, знакомых, чтобы потестировать. В скором времени это сделаем, появятся уже какие-то прям определенные отзывы. Но завод именно вот такую связку рекомендует. Шумов М4, отнесенный какой-то пенорезина, либо Герметон 7L, и вот этот третий слой. Еще в плане упаковки, да, то есть сейчас стараемся, вот заказы, которые у нас с сайта Шумов приходят по листам, да, вот в такие коробочки, удобно, более безопасно доставляется. Здесь вот сюда входит 1 или 2 листа какого-то поглотителя или изолятора. Ну, это вот краткий экскурс в такие быстренько новинки, которые мы сейчас тестируем. Митя работает. Всем привет. Передышечка была. Ты по поводу тогда же брал для своего автомобиля детейлинг какие-то составы. Да. Какой-то отзыв у тебя появился по ним? Тоже интересно. Слушай, да, я поработал, вообще круто. Мне понравилось. Я брал универсальный какой-то частичный, мне советовал. Да? Универсальный для всего. На самом деле, и вообще вот такая практика, мы после того, как закончили работу с автомобилем, ты все равно же где-то у тебя пыльная может быть рука, где-то там, вообще пыль просто залетела. Очень же приятно, когда ты выдаешь автомобиль чистый, даже если он не был чистый, да, выдать его чистым, это для нас как бы такая культура работы, это кайф. Протер быстренько, панельки все там, дверные обшивки, выдал автомобиль. Я протираю стеклоочистителем, короче. Стеклоочистителем на основе, как правило, спирта, ну да, почему чисто нет? Это, пыль убрать. Чисто пыль убрать, а когда видишь, ты используешь... Загрязнения какие-то. Да и даже не то, что загрязнения, когда ты используешь составы, вот, которые мы тебе предложили, ты помимо очистки еще некий глянец наводишь, графет, то есть панель выглядит после этого более новой, может она и матовая быть, может глянцевое покрытие быть, неважно, но она выглядит более новой, чистой. То есть вы всем делаете, получается? Да, ребята всем сейчас поработают с Теслой, пойдут протрут, собственно, все панели. Затем. Круто. Стараемся оказывать как бы достойный сервис, потому что, иначе как, да, то есть мы же понимаем, что мы работаем с автомобилем владельца, который ему дорог, и ему хочется, чтобы бережливо, так скажем, к нему относились и с вниманием. И когда это происходит, люди довольны и счастливы. Они же едут к нам за эмоциями, мы стараемся эти эмоции им дать. Грузчик готов. Да, грузчик готов. Погнали грузиться.